Ну, сказать, что не было художников, это немножко не точно, потому что по маминой линии у нас все творческие люди. Вот. Мой двоюродный брат Сережка Бектуганов закончил Свердловское училище, его уже нет, к сожалению. Вот, он работал в худфонде Ижевском. Моя двоюродная сестра Галя Пестерева тоже закончила Кунгурское. Я знаю, что она учится там, именно по ее следам туда поперся. Вот, так что это не случайно. И вообще я считаю, что каждый человек художник, даже папа, у которого не было слуха, он прекрасно владел техникой. Я считаю, что человек, который владеет техникой, он тоже художник. Так что, если по большому счету, то у нас все были художниками. Она уже была наслышана, что художники, пьяницы, алкоголики, гуляки, пьянки и так далее, но она снисходительно отнеслась. Я учился в школе посредственно. После 8 класса хотел уйти в Дебесское педучилище, поступить на художественное графическое отделение, но она побоялась меня отпустить, мама с папой побоялись. Вот. А после 10-го они считали, что я уже человек состоявшийся. Поехал в Кунгур, поступил в художественное училище на отделение художественной керамики, где нас учили всему и живописи, и графике, и скульптуре. Так что, если бы мне предстояло прожить мою жизнь сначала, я бы ни одного дня не сменил. Конечно тянет, но книжная иллюстрация – это один из видов прикладного искусства, прикладной графики. Так что, когда я рисую, я представляю, что все, что я делаю, я как будто делаю это из глины. Вот. И мне нравится. Нет. Любой художник, будь он живописец, график, дизайнер, скульптор, они все иллюстраторы. Каждый художник, делая какое-то произведение искусства, он иллюстрирует самого себя, свои мысли, свою жизнь. То, что я иллюстрирую тексты, это только 1/100 часть того, что я делаю. Художник-иллюстратор должен уметь читать между строк. Почему? Потому что если он будет дублировать то, что написал писатель, это будет скучно. Читатель, читая текст, он уже представляет какую-то картинку. А иллюстратор должен рисовать то, о чем не досказал писатель или поэт. Иллюстрация – это та же музыка. И художник-иллюстратор – это тот же композитор, который пишет музыку. Вот дать один и тот же текст разным художникам, каждый художник нарисует разные картиночки. Так же, как каждый композитор напишет разную музыку. Сажусь за стол, беру карандаш, беру бумагу, начинаю думать, включаю музыку хорошую, обычно Наутилус Помпилиус, старую музыку ищу, потому что новый рок, он уже скучный. Вот. Советский старый рок включаю, вот так, иногда Шопена включаю, но это не важно. Читаю текст, обычно заголовок, дальше не читаю. Если заголовок неинтересный, читаю концовку еще и начало текста.
Если они меня не вдохновляют, я начинаю придумывать сам. Потом сверяю, рисую картинку. То ли я нарисовал или нет. Часто выходит, что я нарисовал лучше, чем написал писатель. Вот. Так и работаю. Во-первых, мне надо, чтобы на столе был идеальный порядок. Я не понимаю, что такое творческий беспорядок. Творческий беспорядок должен быть в голове, может быть. Но на столе, чтобы у меня был идеальный порядок. Вот. Я должен знать, где у меня лежит ластик, где карандашик, где ручка, где фломастер и так далее. Вот. И учился книжной графике самостоятельно у немецких художников. В Ижевске был прекрасный магазин искусства, где продавали зарубежные книги. И я клюнул сначала на Вернера Клемке, а потом на Клауса Энсикета. Это великолепные художники. Вообще. Они рисовали также пером. А потом я познакомился с эстонским художником Яном Тамсуэром. Он скучноватый, очень педантичный такой художник. Гуашью рисует как бог. Перышком тоже рисует замечательно. Он знал Клауса Энсикета. Вот. И вот через него я кое-чему научился. Есть какие-то тайны, которые я, конечно, никогда никому не скажу. Вот. Я считаю, что это не надо озвучивать. Техники могут быть совершенно разные. Я привык работать легковесные работы. Я рисую тушью, пером, потом обрабатываю эту картинку уксусом, чтобы тушь не расплывалась, когда я начинаю заливать ее акварелькой. Вот. Или акрилом. Акрилом я рисую, допустим, вот такие работы уже. Они более сложные, более долгоиграющие. Вот на такой работе я могу работать месяц. Вот такую работу я могу нарисовать за 2 дня. Вот этот рыбий глаз я рисовал целый день. Но не нравится, и все, не получается. Не всегда же получается. Рисовал целый день. Допустим, веники я нарисовал за 5 минут. Сруб в бане. Эта работа называется рыбаня. Рыба-баня, рыбаня. Вот. Самые большие споры у меня происходят с самим собой. А в чем? Я самоед. Мне ничего не нравится, все, что я делаю. Я рву их и жгу. Сейчас жалею, почему я столько работ своих сжег. Сейчас охотно раздариваю, лишь бы они не лежали вокруг меня. Я знаю, что когда они находятся в моей комнате, в моем кабинете рабочем, они меня душат. А когда их нет, я свободен. Это то же самое, что жить в прошлом. Вот. Надо от них избавляться, продавать, дарить. Есть художники, которые просто живут на своих работах. Ой, я такой молодой был, я так рисовал. Я их понимаю. Я сам такой же. Но это очень тяжело. Нельзя жить в прошлом. Надо избавляться от старых работ. Но на свалку выбрасывать не надо. Есть люди, которым не нравятся. Ну, подари ему, подари. Это будет самый большой подарок. Ну, продай. Хоть за мороженку. Господи, жалко, что ли? Руслан и Людмила. Александр Сергеевич Пушкина. Пытался, но после Кочергина там делать нечего уже. Это лучший художник, который проиллюстрировал, Николай Кочергин. Черно-белые иллюстрации, они читаются как цветные. Это... Нет, можно, конечно, можно. Пушкин, он бесконечен. Я не литературовед. Пушкин, я уже гораздо дольше живу, чем Пушкин жил на белом свете. Может, даже больше его понимаю, но это же сын Бога. У меня нет любимых писателей, хотя есть. Очень люблю Сергея Довлатова, Виктора Астафьева,
разные писатели, небо и земля, но я их люблю. Из поэтов мой любимый поэт Николай Рубцов. До Рубцова я никого не понимал, ни Есенина, ни Пушкина, ни Грибоедова, никого, ни Блока. Рубцова я практически знаю всего наизусть. Не знаю, такое ощущение, как будто никто. Я сам балуюсь стихами. Вот. И такое ощущение, это же Рубцов написал. Значит, он мне диктует. Нет, то, что я не могу рисовать, я пишу словами. Вот литература, она считается изобразительным искусством. Архитектура, хотя она ближе к пластическим искусствам, да, считается уже выразительным искусством. Она ближе к музыке. Литература и изобразительное искусство – это два брата. Я же говорю. Нарисовал, допустим, Петр Васильевич Ёлкин картину «Мой домик», где я родился, с красивой березкой. Он проиллюстрировал свою жизнь. Нарисовал Леонардо да Винчи Джоконду, он проиллюстрировал самого себя. Ну, конечно, я график. Я от рождения график. У меня живопись графична. Вот. Я почему-то я не могу допускать размашистую живопись, хотя умею это делать. Боюсь. Чем дольше живу, тем больше боязни почему-то. Вот. Это не важно. График, живописец, прикладник, скульптор. Если человек художник, то он художник. Если не художник, то он уже не художник. Мне совершенно не важно. Я интернационалист, хотя я удмурт по крови, считаюсь. Мне лишь бы было интересно. Мне дают, допустим, на работе. Вот сейчас я работаю над венгерской сказкой. Журавль и птица колибри. Вот. Ну, у них там небольшой конфликт между собой вышел. Я, конечно, могу взять учебник биологии и срисовать там, как летит журавль и как на его ноге сидит птичка колибри. Но это же мало. Это сказка. Венгерская сказка. Надо показать, что это венгерский журавль какой-то. Проще всего одеть его в венгерскую национальную одежду. Но этого мало. Надо дух почувствовать. А как вы почувствуете? То есть как-то изучаете? Не знаю, Ничего не изучаю. просто... Ничего. Слушаю музыку. Музыка все дает. Музыка – самое великое искусство, я считаю. Которое не нуждается ни в переводчиках, ни в чем. Вот, допустим, читаешь «Короля Лира», условно говоря, Шекспира, в переводе такого-то, такого советского или русского писателя. Но это уже не перевод. Это уже перевод. Это ведь не настоящее произведение. То, что мы хотим вычитать. Вот. А музыка не нуждается. И изобразительное искусство тоже не нуждается в переводе. У нас очень большая привилегия у художников. Очень большой плюс. Временами, да, когда заказы дают, я никогда не отталкиваю. Есть такой писатель, он живет в городе Чайковском, он чернобылец. Александр Абдулаев. Мы с ним выпустили книгу. Мы помним тебя, Чернобыль. Я там сделал несколько неплохих иллюстраций, которые касаются Чернобыля. Сложнее гораздо рисовать для детей. Взрослого человека можно обмануть, и он поверит. Ребенка никогда не обманешь. С появлением компьютерных технологий в одно время, особенно в 90-е годы, пошел бум компьютерной графики. Как вы к ней относитесь? Отрицательно. Вот. И это. Сейчас он уже уходит. В России, конечно, он остался. Чтобы зарабатывать бабки, проще компьютерную графику делать. Вот. А в той же Японии, откуда она вышла, в той же Европе. Почему наши художники, которые рисуют руками, все уже живут в Америке, в Германии, в Англии, потому что там уже нет таких художников. А у нас есть, они остались. Их туда зовут,
Они большие бабки зарабатывают. Но, к сожалению, они только этими занимаются. А я живу в деревне. Я утром выхожу, я кошу траву, я сажусь на велосипеды, катаюсь где-нибудь, тыры-пыры. Я зарабатываю свои маленькие денежки, которых мне никогда не хватает. Вот. Ко мне внучки приезжают. Это полноценная жизнь. А только делать деньги, рисуя картинки, я не знаю. Ну, если кому-то нравится, пускай так живут башкой. Я так не могу. Thank you.